человека без шляпы, человека без пальто, человека без зонтика, человека без паспорта, человека без опознавательных знаков. Человек без шляпы никогда не носил шляпу. Человек без пальто был холоден. Человек без зонтика был чем-то озабочен. Человек без паспорта паспорт потерял. Человек без опознавательных знаков прошел незамеченным. Еще. Человека без чемодана. Человека без штанов. Человека без карманных денег. Человека без хвоста. Человека без юмора. Человек без чемодана был с фотоаппаратом. Человек без штанов. Без штанов и был. Человек без карманных денег был без карманов. Человек без хвоста оказался собакой с обрубленным хвостом. За человека без юмора был принят телеграфный стол. Подумалось, почему все без чего-то? Почему у всех чего-то нет? У человека без каши нет памяти. У человека без имени и отчества нет билета на проезд в поезде. У человека без воротника нет зубов. У человека без зубов тем более ничего нет, а человек без признаков жизни вообще не попался на встречу, так как находился на месте, и был встречным относительно идущих со всех сторон.